классе было шумно и весело. Дети болтали, смеялись и шутили перед началом урока. Сквозь окна лился яркий осенний свет, батареи уже обогревали помещение, и от тепла многим хотелось снять даже свитер. Только одна ученица выбивалась из общей картины. На ней была плотная шерстяная шапка, несмотря на жару. Девочку звали Лия. Тихая, незаметная, она никогда не спорила и всегда выполняла задания. Учитель, мистер Джонсон, заметил странную деталь, но не стал спрашивать при всех. Когда началась перекличка, Лия сидела напряженно, словно боялась пошевелиться. Ее руки вцепились в край парты, глаза смотрели вниз. «Лия, сними, пожалуйста, шапку. Здесь тепло», — мягко сказал учитель. Девочка резко покачала головой. «Нет». В классе наступила тишина. Кто-то хихикнул, кто-то шепнул соседу. Но Лия будто не слышала. Она натянула шапку еще глубже на лоб. Учитель почувствовал тревогу. Это был не каприз и не стеснение. Девочка явно чего-то боялась. Он решил не настаивать и дождался конца урока. Когда прозвенел звонок, он попросил Лию остаться. «Я не буду тебя ругать», — сказал он спокойно. «Просто хочу понять, почему ты боишься снять шапку». Лия подняла глаза, в которых стояли слезы. «Я не могу», — прошептала она. Сердце учителя сжалось. Он понял, что за этим стоит нечто серьезное. «Лия, что случилось? Кто сделал тебе больно?» Девочка молчала, потом медленно сняла шапку. Учитель невольно задержал дыхание. Коротко обрезанные неровные волосы, покраснения, царапины, следы синяков. Это выглядело не как стрижка, а как наказание. «Кто это сделал?» — спросил он, стараясь говорить спокойно. Лия прижала шапку к груди и тихо ответила. «Мама сказала, что если расскажу, будет хуже». Мистер Джонсон почувствовал, как внутри все перевернулось. Перед ним сидел ребенок, подвергшийся насилию, и он не имел права молчать. «Послушай», — сказал он мягко, — «теперь ты не одна. Я помогу тебе». Она всхлипнула, но не возразила. Ее глаза были полны страха и стыда. Учитель понял, что любое неверное слово может все разрушить. Когда девочка рассказала, что мать часто кричит и наказывает, он окончательно убедился — это не случайность. «Лия», — сказал он, — «я должен позвонить, чтобы тебя защитили. Никто больше не обидит тебя, я обещаю». Она молча кивнула, сжимая шапку в руках. Через несколько минут в школу приехали двое полицейских. Один из них спокойно поговорил с девочкой, стараясь не напугать. Лия сначала молчала, потом все же рассказала, как мама срывалась, как заставляла молчать и наказывала. Ее слова звучали тихо, но в них чувствовалась боль, накопленная не за один день. Учитель сидел рядом и едва сдерживал слезы. Он понимал, сделал правильный выбор. Благодаря этому ребенок впервые получил шанс на защиту. Когда Лия вместе с полицейскими уходила из школы, она оглянулась. В ее взгляде все еще был страх, но в глубине мелькнула крошечная искра, надежда. Учитель долго стоял у окна, наблюдая, как они уходят. Ему было тяжело, но он знал, теперь девочка не одна. Кто-то наконец услышал ее. И этого уже было достаточно, чтобы начать новую жизнь.